Модернизация первичного звена. За этой формулировкой скрываются изменения, которые ожидают почти половину ульяновских поликлиник в 2021 году. Эти кадры, в частности, сняты в поликлинике номер 6, что в Новом городе. Здесь серьезные изменения коснутся регистратуры, что позволит ускорить обслуживание пациентов. В частности, появится возможность записаться к врачу самостоятельно при помощи специального оборудования. Особые условия создадут для маломобильных граждан. Здесь будет у нас стенд информационный, находиться, где будут перечислены все специалисты и часы их работы, все изменения по работе специалистов. Все будет указано. Номера кабинетов, то есть полный стенд информационный, а также стенд маршрутизации, как и куда пациенту обратиться и в каком случае. Как заверяют в 6-й поликлинике, на ремонте регистратуры и первого этажа положительные изменения в лечебном учреждении не завершатся. В будущем в рамках нацпроекта здравоохранения планируется приведение в порядок значительной части кабинетов. Средства в бюджете уже запланированы. Нам выделены дополнительные средства на 2022 год. Планируются ремонты на 3-м этаже. Это кабинетов участковых терапевтов. Планируем замену окон, коммуникаций, ну и косметический ремонт самих помещений. На ремонт поликлиники номер 6 запланировано более 14 миллионов рублей. В целом же по области на программу модернизации в рамках национального проекта здравоохранения выделят почти 400 миллионов рублей.